3 июля – дата, которую режим Александра Лукашенко утвердил как День независимости Беларуси. Однако до прихода Лукашенко к власти эту дату не связывали с независимостью. С 1991 года главный государственный праздник отмечался 27 июля, в годовщину принятия Декларации о государственном суверенитете. Все изменилось после референдума 1995 года, организованного новым режимом. По его итогам были отменены национальные символы – бело-красно-белый флаг и герб-погоня, сегодня используемые оппозицией. Их заменили на советскую символику в модифицированном виде, а русский язык получил статус второго государственного. Лукашенко всегда был просоветским человеком, и как бы ничего нового не произошло. И на тот момент, 1995 года, население Беларуси было в основном просоветское. И все вот эти кризисы наложились на то, что начали скучать, так скажем, по Советскому Союзу. Поэтому это одна из заигрываний Лукашенко с электоратом, и плюс, которая накладывалась на его внутреннее мировоззрение, на его идеологию. Александр Лукашенко последовательно называет 3 июля ключевой датой в белорусском политическом календаре и якобы истинным днем независимости, ссылаясь на освобождение Минска в ходе Второй мировой войны. По оценке аналитиков, в последние годы его режим усилил просоветскую риторику и активно использует тему войны в политических, идеологических и экономических целях. Оппозиционные силы выступают против этой политики, настаивая на демонтаже авторитарной системы и возвращения к демократическим принципам. 3 июля нету чувства, что вот празднуется какая-то независимость. Это такой пропагандистский трюк, пропагандистская оказия провести парады, показать лукашенковскую власть. Он все 30 лет уничтожал настоящую белорусскую историю, независимую историю Беларуси и возвращал советские даты и советскую символику. И на этом строил свой политический нарратив. К советскому прошлому Александр Лукашенко тяготеет в тесном союзе со своим авторитарным коллегой Путиным. Оба открыто демонстрируют стремление к формированию нового Советского Союза. В апреле 2022 года Лукашенко заявил, что в рамках сотрудничества с Москвой строится единое союзное государство, к которому, по его словам, в будущем могут присоединиться и другие страны. А накануне псевдодня независимости Беларуси в 2025-м режим Лукашенко вновь подтвердил зависимость от Москвы. На официальном мероприятии, приуроченном к 3 июля, посол Москвы в РФ Александр Рогожник заявил, страны продолжают совместное развитие в экономической и дипломатической сферах. Ключевым стратегическим союзником и торговым партнером для Беларуси является Российская Федерация. Поступательно развивается белорусско-российское сотрудничество в политической, торгово-экономической, военно-технической и иных сферах. Александр Рогожник, посол Республики Беларусь в России, из публикации «Беларусь сегодня». Беларусь для России является таким полигоном испытательным. Они прокатывают некоторые технологии, то, что сожрут белорусы, россияне с удовольствием съедят. Ну, немножко, конечно, изменилась сейчас ситуация по сравнению с 1995 годом. Безусловно, изменилась. И надо понимать, что это все скорее остается как показуха, такая внешняя. Массово белорусская оппозиция заявила о себе в 2020 году, когда Александр Лукашенко в 6-й раз объявил себя президентом. В ответ на это на улицы вышли сотни тысяч граждан. Крупнейшие протесты в истории независимой Беларуси. Игнорируя общественное недовольство, режим задействовал силовиков. ОМОН массово задерживал и избивал участников протестов. Из-за репрессий и политического давления началась масштабная волна эмиграции. Страну покинули тысячи белорусов, включая представителей оппозиции. Среди них Светлана Тихановская, которая продолжает политическую деятельность в эмиграции. В июне ее команда представила план люстрации для белорусского режима. Понятно, что сейчас и протесты 2020 года, и протесты 2022 года после полномасштабного вторжения, и сейчас сопротивление – это не только за демократию и права человека, это также за независимость. Мы понимаем, что не будет свободы в Беларуси, пока Беларусь не будет независимой от лукашизма и от путинизма, от лукашенковского режима и от Кремля. Для нас борьба за свободу, демократию и за суверенитет Беларуси взаимосвязаны. Только демократичная Беларусь может стать европейской, только демократичная Беларусь может стать на самом деле независимой.
В рамках репрессий против инакомыслия режим Лукашенко продолжает использовать тюремные заключения как инструмент давления. По данным правозащитного центра «Весна», в Беларуси остаются под стражей 1174 политических заключенных. В конце июня власти объявили о помиловании 14 человек, в том числе бывшего кандидата в президенты Сергея Тихановского. По его словам, за время заключения он серьезно потерял в весе и испытывает проблемы со здоровьем, как и многие другие политзаключенные. Политзаключенные белорусские выходят в ужасном состоянии. У всех серьезно повреждены там и внутренние органы, и застужены многие органы, и проблемы и с зубами, то есть как бы там не лечат зубы. И поэтому там вообще, в принципе, медицинская помощь не оказывается. Там могут дать таблетку, если у тебя температура, там образно, голова болит, такое могут что-то по мелочи. Но обследование, вот меня нужно было отправлять на обследование, потому что они не могут никакой диагноз поставить. Да, меня даже и не разрешали из камеры вывести, что врач меня осмотрел. Кожные там заболевания, еще что-то, это проблема. По данным правозащитного центра «Весна», с начала 2024 года белорусский диктатор помиловал около 300 политических заключенных. Однако, как подчеркивают правозащитники, одновременно с этим продолжаются новые задержания. Режим сохраняет репрессивный характер и продолжает давление на свободу и независимость белорусов. Никита Скобликов для телеканала Freedom.